Доброе утро, дорогие коллеги. Ну вот кого знаю, того знаю, люблю и уважаю. Кого не знаю еще, добро пожаловать. В этом смысле зовут меня Владимир Коротенко. Вот я руковожу экологическим движением «Биом». Вот, и мы договорились, что сегодня мы, Анечка попросила, и я думаю, что это правильно, сделать, доклад в целом по экологической безопасности Кыргызстана. Дело в том, что базой этого доклада послужила наша работа по продвижению вопросов экологической безопасности в президентскую программу по устойчивому развитию. Вот. У нас работала рабочая группа. Нина Сергеевна вот здесь присутствует, она будет вам более подробно рассказывать про вопросы воды и санитарии. Да? То есть я чуть-чуть этого коснусь. Вот. Также работал Эмиль Джапарович Шукуров с нами. Вот. И вот Аня Кириленко. То есть мы там при привлечении еще экспертов, но это был костяк группы, разработали концепцию экологической безопасности Кыргызстана и вот показали ключевые вопросы. Я хочу с вами этими наработками. Вот. Сейчас не важно, как они там вошли, они не полностью, к сожалению, вошли в саму программу, но это не отменяет самой проблемы как таковой, самой безопасности не отменяет. Да? Вот. И я думаю, что мы, Бог даст, в рамках реализации этого проекта сделаем какую-то еще публикацию. Сейчас мы получим на это соизволение, да, то есть скажут, что уже эти материалы, то есть будут в виде, брошюр каких-то, не знаю, чего-то, в общем, печатного сделано, и, соответственно, вы их тоже получите. Но сейчас пока презентация, наши с вами размышления по этому поводу и попытка собрать вообще вопросы экологической безопасности как целостность. Вот, многие вещи, может быть, кто-то уже слышал что-то. Сейчас я услышал, Анечка говорила, здесь именно вопрос в подходе целостном, как ее представить. И поэтому для начала я хочу обратить ваше внимание не столько на слайдер, пусть это будет экологическая безопасность, сколько я хочу нарисовать одну схему, которая, мне кажется, очень ясно соберет все то, о чем мы будем разговаривать. Смотрите, когда мы говорим вопросы экологической безопасности, в первую очередь слово «экология» нас вроде бы относит к окружающей среде, да, то есть, но слово «безопасность» в первую очередь должна относить нас к человеку. Понимаете, да, то есть, в принципе, когда мы говорим «безопасность», то безопасность чего? Безопасность жизни людей. Вот я хочу, чтобы мы с вами четко это понимали, да, что на самом деле когда мы как экологи говорим об экологической безопасности, мы прежде всего подразумеваем ряд вызовов, которые стоят перед государством для обеспечения качественной жизни, качественной безопасной жизни граждан. Понятно, да? То есть, и в этом смысле, смотрите, тогда в центре моей схемы я рисую этого самого человечка. То есть, собственно говоря, нас с вами. Как, того, для кого это безопасность. Но, смотрите, теперь что самое интересное. Теперь мы размышляем как экологи, да, и я вам хочу, чтобы мы увидели этот с вами тип размышления, что, человек, существо культурное, с одной стороны, да, мы с вами говорим, одеваемся, едим горячую пищу, то есть мы с вами погружены в культуру. И это хорошо. Но другая проблема, что помимо этого мы с вами еще существа телесные, да, то есть у нас есть с вами тело, которое живет не совсем по законам культуры. Понимаете, да, то есть оно живет по своим законам. Если ты выпил, извините, грязную воду, а там написано, что она чистая, ты все равно, извините, заболеешь, но в лучшем случае пропоносишь, а в худшем еще что-нибудь там будет. Понимаете, да? Мне всегда хочется, чтобы вы понимали о том, что у Льюиса Кэрролла «Алисе в стране чудес», там был замечательный пример этого. Она говорит, что если на скляночке написано слово «яд», и ты ее выпьешь, то ты почувствуешь легкое недомогание. Вот в культуре, в сказках это все возможно. Вот. Вопрос в том, что в реальности, если ты выпьешь, даже если там не написано «яд», но ты выпьешь яд, скорее всего, льду или, какие-то гадкие последствия будут, в зависимости от того, что за яд и сколько. Понимаете, да? Я хочу, чтобы мы четко это понимали, что закономерности биологического существования, не подвергается культурным воздействиям. То есть, и сколько бы мы ни писали в программах, в ситуациях, где-то в каких-то документах о том, что у нас все хорошо,
Да, то есть если оно плохо, то оно отразится на конкретно нашем с вами здоровье. Вот это важные моменты, и поэтому мы предполагаем, что люди должны знать, да, то есть и о том, что в каких зонах вот это плохо. То есть у меня доклад, на самом деле, он почему такое преддверие? Потому что он жесткий. На самом деле я буду говорить, где в Кыргызстане сейчас плохо, какие проблемы есть. Вот, а как из них выходить и что с этим делать, вы услышите в других докладах. То есть у меня сознательно этой части нет. Мне надо, ну, как бы рассказать, поставить проблему, да. И это, кстати, не совсем характерно вообще для деятельности биома. Мы обычно не пугаем. Да? Я прошу вас не относиться к этому как к чему-то пугающему. Да? Это как бы некоторые кричащие важные точки, вокруг которых мы сосредоточим внимание. Понятно, да? То есть вот это. Значит, человек в центре нашей программы. Смотрите, человек живет в окружающей среде. Согласны? Значит, вот здесь окружающая среда. Окружающая среда. Вот, но, значит, у него точно так же есть еще и среда внутренняя. И вот мы как бы все время находимся между вот этими пространствами. То есть наша внутренняя среда, она биологически двигается по биологическим законам. И эти же биологические законы, я почему нарисовал эти две среды, ну как бы развертка, вот отсюда оно как бы развертывается, да. То есть с одной стороны тело живет в биологической среде, то есть в окружающей среде, а внутренняя среда тоже живет по этим же законам. То есть у нас как бы законы биологического мира выступают в двух качествах. С одной стороны, они выступают для того, что нас окружает. Вот. И здесь принципиально важным элементом является, что мы живем как живые существа с вами благодаря наличию экосистем. То есть, смотрите, экосистемы нас непосредственно... Я покажу это сейчас на слайдах, но выводы делать не буду, просто запомним, что жизнь создает условия для жизни. То есть мы с вами такие живые, потому что есть другие живые, которые создали для нас эти условия. В частности, там кислород, температура, вода, все это регулируется биологическими системами. Понятно, да? Соответственно, если мы хотим сохранить себя как живое существо, мы должны обращать на это внимание. Понятно вот это, да? То есть, как бы, значит, экосистемы, я пишу механизмы жизни. Вот. И вот это самое главное. То есть, если мы живые, значит, мы должны обращать внимание на экосистемы, мы должны обращать внимание на живое вокруг нас. Смотрите, да, это красиво, да, там, это там, рекреационно, да, это еще как-то. Это все важно для биоразнообразия. Но в контексте безопасности важно, не будет биоразнообразия, не будет нормальных условий для существования. Другого биоразнообразия, не человеческого. Если кого-то это заинтересует, читаем работы Горшкова, который... Значит, рассказывает о, значит, теории биотической регуляции. И самое главное, что читаем, если глубже хотите погружаться в это, читаем работу Вернадского, который говорит, что там, ну, 9 или 17 биогеохимических функций, по-разному выделяя, там, можно мельчить, можно крупно, но крупно 9 биогеохимических функций биогеохимических, да, то есть, соответственно, цикла. Нет такого организма, который осуществлял бы все эти функции. Поэтому жизнь появилась как сложная система. Изначально жизнь появляется... Мы, как живые существа, появились в этих живых системах. Есть теории, которые говорят, техногенно можно их отрезать. Вот я отношусь к той группе там, людей, ученых, которые не... Я не считаю, что техносфера может заменить экосистемы. То есть их надо оставить как систему поддержания нашего существования. Понятно, да? То есть поэтому я этот принцип сразу свожу. Соответственно, с этим будет связано один тип тех выкладов, которые я буду делать. И второе, внутренняя среда. С чем связана? Ну, да, с болезнями, там, в первую очередь, но это как бы безопасность, да? То есть, что мы опасаемся болезней. Но самое главное, что постоянно во внутреннюю среду проникает... скажем так, 3 процесса. Мы едим, пьем и дышим. Понимаете, да, это постоянно то, что нас взаимодействует, что нашу внутреннюю среду завязывает с внешней. Да? Значит, мы, соответственно, что можем здесь сказать? Что здесь два вопроса. Здесь у нас будет пища, воздух и вода.
Вот, все завязано, видите, я почему говорю развертку, что это все завязано и на окружающей среде, но тем не менее это то, что касается непосредственно каждого из нас. И с этим связано. То есть если мы едим некачественную пищу, даже если у нас хорошая среда, проблема. Если мы пьем некачественную воду, даже если вокруг хороший воздух, это проблема. Ну и обратно, что воздух. То есть здесь вот, собственно говоря, вот эти вот моменты взаимосвязаны. Понятно, что пища связана с землей. Да, потому что вот, взаимосвязь есть. Понятно, что вода тоже связана с экосистемами, но я хочу, чтобы вы понимали вот эти два разворота. И смотрите, у меня осталось еще два поля, на которые я хочу обратить внимание. Про что мы будем говорить? А что вот здесь, значит, есть то, что производит наша цивилизация. С одной стороны, это химические и радиационные загрязнения. Ну, или физико-химические загрязнения. Давайте, чтобы проще было, я напишу химические и радиационные загрязнения. Почему это так для нас важно на это увидеть? А потому что они меняют и качество среды, и качество нашего организма. Понимаете, да? То есть химические загрязнения в среде для нас плохо, химические или там, радиационные загрязнения в воде, в воздухе, пище, да, то есть как бы для нас плохо, то есть как бы когда попадает в внутреннюю среду. Вот, собственно говоря, одно уравнение. И второе, такая же история, это биологические загрязнения. Химические, радиоактивные, физико-химические загрязнения и биологические загрязнения. То есть это, соответственно, то, что нарушает естественное течение вот этих вот процессов в самой среде. Почему мы говорим о загрязнениях? В чем здесь проблема? Вот вы его зачем у меня забрали? Потом сяду. Да, мне же надо будет тыкать. Можно? Можно я потом Значит, хочу сказать, что почему мы обращаем внимание на, значит, вообще само понятие загрязнения. Для естественного течения процессов это не так, ну скажем так, актуально для экосистемы. То есть для самой живой экосистемы понятия загрязнения ну, практически нет. Почему? Потому что с любыми, значит, какими-то флуктуациями, то есть в составе там, атмосферы, почвы, воды и так далее, здоровая, развитая экосистема справляется. Но вот это любые подразумевает очень простое, значит, слово концентрация. То есть, как бы, что загрязнение это когда чего-то в одном месте становится больше, чем это вообще возможно. Это понятно, да? То есть, как бы, в принципе, все эти элементы, все там как бы химические вещества есть в земной коре. Не в этом проблема. Они и в воде там чуть-чуть растворены. Океан вообще говорят, что всю таблицу Менделеева содержит. Но вопрос в том, что в какой концентрации. И точно так же и для биологических систем. Во всех, значит, экосистемах эти микроорганизмы, конечно, как бы существуют и в нас самих. Вопрос концентрации. Увеличивается концентрация там вирусов, мы заболеваем, да, то есть как бы там даже мы там, ну что, простой пример, это вирус герпеса. Он есть в нашем организме, но у нас падает иммунная система, концентрация этих вот частичек увеличивается и, значит, у нас начинает болезнь. Ну, слава богу, с которой мы там справляемся. Да, вот я хочу, чтобы вы понимали саму суть вот этого процесса загрязнения. Что делают люди? Люди концентрируют вещества вокруг себя. За счет того, что мы техногенно развиваемся, за счет того, что наша культура таким образом развивается, мы собираем вещества вот из этой всей природы, да, то есть, скажем так, то есть из там, живой или неживой, концентрируем их определенным образом, очищаем, да, то есть мы даже химию-то для этого придумали, что там очистить и выделить чистые вещества, и работаем уже с этими чистыми веществами. Нам так удобнее работать. Понимаете, да? Вот это очень важно. И смотрите, но по ходу того, как мы очищаем, вот слово очистка, мы же от чего-то очищаем, а остаются вот эти вот странные остатки, да, от чего мы очищаем, и их надо куда-то девать. Ну вот они деваются куда? Либо в окружающую среду, потом попадает в нашу, значит, пищу, воздух, воду и так далее. Понимаете, да? То есть вот это самое главное. И с биологией такая же история. Нас много, мы сконцентрировались. Соответственно, для развития вот биологических этих, как мы говорим, загрязнителей, собственно говоря, болезнетворных, тоже создаются замечательные условия. То есть они, опять же, вода, например, портится от того, что ну, мы просто рядом концентрированно собираем, извините, наши фекалии.
Понимаете, да? Рядом туалеты есть, сброс есть. Если это 1-2, экосистема справится, там какие-то случаи. Если это концентрировано, много, все меняется. Понятно, да? Значит, соответственно, мы должны вот об этом помнить и говорить, что мы, значит, это надо как-то регулировать. Вот к чему я прихожу, что исходя из этих тезисов, да, что загрязнители, значит, это какие-то определенные концентрации веществ, значит, в экосистеме или там в пище, или там в воздухе, в воде, да, то есть и этим надо как-то управлять и регулировать. И наша как раз задача, ну, чтобы мы объяснили людям, чтобы они меньше что-то концентрировали и обращали на это внимание, но и с другой стороны, как политическая система, что государство берет на себя какие-то обязательства по этому поводу, обеспечит эту, значит, контроль за вот этими как раз концентрациями, их наличием и пытается как-то с этим работать. Вот. Но здесь теперь, почему наш семинар возможен, да, и для чего он нужен, хочу к этому перейти, что мы понимаем, что сегодня именно из-за трансформации вот политического строя, там этих всех перетурбаций, причем это перетурбации, которые захватили весь постсоветское пространство, у нас вот эта система контроля нарушилась. И каждый раз мы по этому поводу печалимся. То есть она была на какой-то момент выстроена, да, то есть, может быть, не сбалансирована, не этот, но, по крайней мере, за пищу и воду мы не переживали, да, то есть, может быть, мы переживали за окружающую среду, потому что не очень на это большие государства обращают внимание, да, сейчас по-другому немножко. А вот за эти вещи мы не обращали, обычно не беспокоились. Я говорю все-таки, ну вот, как бы, скажем так, советское время. Были случаи, но не так повально, как сейчас. Несколько, я на правду говорю. Ну, как бы система была выстроена, да, то есть как бы сейчас получилось, что на Западе система выстроена, а у нас разрушена. Что мы думаем? Мы разрабатывали вот внутри биома модель личной экологической безопасности. То есть когда человек представляет об этих экосистемах, почему, я вам, собственно говоря, про это рассказываю, понимаете, да, и представляет о том, что здесь могут быть концентрации, да, то есть как бы, что здесь могут быть нарушения в окружающей среде и могут быть нарушения в его вот, близком окружении, в дому и там, например, в пище и воде, с которым он соприкасается. И тогда мы разрабатываем концепт индивидуальной экологической безопасности. И, собственно говоря, мы хотим, чтобы вы стали этими носителями этого концепта. То есть донесли людям, вот прослушав все те, взяв наши материалы, прослушав все те лекции и системы, про которые мы говорим, чтобы донесли им, сказали, ребята, обращайте внимание на вот эти вот перекосы концентрации. Где-то можете влиять на политику, да, и влияйте на политические системы, чтобы это контролировалось. Но попытайтесь обезопасить самих себя, своих близких, ну вот в школах там. То есть, по крайней мере, вот мы сконцентрировались на женщинах и детях, потому что, ну, это наше будущее. Да, пожалуйста, я как раз хотел сделать точку. Когда в Жайском районе, да, в Аткинской области, да. Там проводим обучающие мероприятия для жителей села, именно где разрабатывается, где трудный комбинат сейчас открыли, да, при поддержке Австрии, да. Население, соответственно, выходит на митинги, да, то же самое, как Джиду и Кумтор, да, в основном женщины и дети, да, получают. Ну, не сколько дети, а столько вот подросткового возраста, да, молодых людей, да. Вот сейчас услышим вот это наш Будьте здоровы. Да, вот, что надо, как надо поступать, да, на самом деле нарушается экосистема, да, в тот же момент, но все равно они будут работать, да, эта компания. Что надо делать и как надо поступать? Или, нет, подождите, вот это вот давайте так, вы ее, конечно, услышали, но вы ее увидели, а? Мы уже знакомились. Нет, ну вот сейчас, когда вы выступаете, мало ли, что мне нужно знать, кто это говорит. Это у нас пресса в этом смысле хочет, она так учит. Коллеги. Меня зовут Аваска Нурмонова. Аваска Нурмонова. Я представляю общественный фонд «Деловые инициативные женщины», город Ош. А вы сами можете представиться, Ир, тогда? Ну, чтобы как-то, чтобы все было, да. Я журналист фрилансер, я, кстати, да? Вы знаете, просто когда я пишу, например, ваш вопрос, мне желательно, конечно, кто спрашивает, поэтому... Это вырезать из этого, из текста вырезать, говорю. Попросишь же? Нет. А вы кто? Я же Какой газеты? Я сказала, я журналист фрилансер. Я в разные газеты пишу. Газеты, журналы и на сайте. Мы специально пригласили, чтобы Ирина освещала вопросы экологической безопасности. И просто если вы посмотрите, ну, как бы наберете Байрамукова, просто вылезет масса, или как сказать... Есть еще один не менее известный журналист,
Да. Это Ирина Чистякова. Чистякова, которая... ведет огромный портал, один из самых огромных порталов в стране по именно экологическим вопросам. Это Корнет. И я обязательно напишу, потому что Ирина делает очень много вообще для того, чтобы в Кыргызстане решались экологические проблемы. Так, спасибо большое. Так, значит, замечательная интервенция, то есть информация, значит, будет про нас. Так, на ваш вопрос. Значит, это вообще к моему выступлению, вот ваш вопрос, я прошу прощения, никакого отношения не имеет. Я сейчас объясню почему. Потому что я сказал, что я не буду рассказывать, что будет делать. Это Кириленко. Она у нас занимается. Вот, значит, надо, то есть это вот механизм. Я единственное могу, поскольку я ее давно знаю, вот у нас есть механизмы участия общественности, их надо просто прорабатывать. Это проблема, что у вас нарушены механизмы там, вот у нас везде, по всем. Вот в этих информационных материалах, которые мы вам приготовили, тут есть уже некоторые алгоритмы, которые могут помочь. То есть их надо просто восстановить, да? То есть, как бы, что я могу, вот что, нет, коллеги, это не потому, что я не хочу отвечать, да, просто в моей сессии я хочу поставить проблему. И проблему именно с точки зрения, вот, как я сказал, экобезопасности. По вопросу, что делать, то есть здесь два. Во-первых, сначала надо померить, в чем там реальная проблема. Там, к сожалению, люди по поводу чего выступают, они чаще всего выступают по поводу... Прошу прощения, должен ответить на вопрос. Чаще всего выступают по поводу социальных вопросов. Ничего они про биологию, экологию не знают. Если вот пока там часть людей туда специально не приедет, исследования не проведут, никто про это толком сказать не может. В чем там проблема? То есть конкретно, вот вы говорите, нарушается экосистема, да, то есть надо как бы понять, в чем она нарушается, да, то есть в этом смысле померить, потому что они чаще всего говорят, ребята, раз вы золоторудные, дайте нам больше средств существования. Я правильно говорю или не совсем так? У нас точно такая же. Не, коллеги, откуда... Когда выходят, их же по-другому же информируют. Нет, да? вот то, что их Нет, я вам про это и говорю. Смотрите, вот меня уже... А вот мы за 20 лет наработали методики, и с вами, собственно, будем делиться, как это определять. Но я точно знаю, что я не скажу, плохо это или хорошо, пока не померяем, пока там Илья или кто-то из моих ребят или там сам не поедет, да, с Сергеем договоримся, что специалист проведет. Вот это вариант, что раскачивать без того, чтобы составить какую-то адекватную картину, как бы тоже не надо. Да? Но это я не кому-то конкретно говорю. Я говорю, что там за этим есть политический контекст. Вот я сейчас хочу, что мы все-таки говорим не о политическом контексте, а о контексте безопасности. И, значит, соответственно, надо понять, что там, давайте, может быть, мы на это отдельную беседу проведем, где там конкретно идет нарушение, да, то есть, как бы, систем. Вот, и тогда как бы можно будет сказать, может быть, там на самом деле надо не то что митинговать, а, например, людям пить те же пектины, например. То есть там другие совершенно могут быть рекомендации. Понимаете, да? То есть вопрос, мы хотим политических рекомендаций и денег больше, это одно уравнение, да? Мы хотим защитить людей, значит, другие меры и другие уравнения. Я для начала ответил, то есть давайте мы про это на протяжении всего, то есть вы сегодня услышите и про меры, и про уравнения, про все это услышите, мы для этого семинары делаем. Наша как раз задача, чтобы шла адекватная информация, да, то есть, как бы, но адекватная информация базируется на все-таки том, что люди прилагают какие-то мыслительные усилия к тому, чтобы это оставить. Как только мне говорят, мы выходим на митинги, я тут же сжимаюсь, потому что я говорю, ну хорошо, а зачем вы выходите на митинги или на каком основании вы ходите на митинги? Я тут же за этим, то есть я за этим чувствую политическую, экономическую подоплеку. А я все-таки нахожусь пока сейчас вот в топе эколога таком социальном, понимаете, да? То есть вот здесь нам надо будет эти вопросы как-то специфическим образом увязывать. Еще есть какие-то вопросы по первой части или двигаемся дальше? Дальше. Хорошо. Значит, смотрите, вот, значит, соответственно, вот я на что вам теперь приоритеты. На что мы предлагаем обращать внимание, исходя из того, что я вам рассказал, какие проблемы есть. Значит, первое, значит, это, значит, поддержание благоприятной среды для жизни, угроза потери сельских систем и наиболее позитивный, но внутри вот этого класса отношений. И тогда, смотрите, и тогда Кумтор, как ни странно, выбивает, ну, наверное, какую-нибудь 8. Сейчас уже, конечно, есть десятки, да, по частоте технологий. Но, то есть, достаточно, это получается внутри этого класса технологий с темой безопасности, это достаточно безопасное производство. То есть, оно напрямую Иссык-Куль не угробит, извините. А вот, я сейчас вам буду показывать, в канализации на Иссык-Куле его напрямую гробит, при этом про это никто не поднимается. И то, что писают, извините, и какают в озеро. Вот понимаете разницу, как я размышляю, да? То есть, или другое, озеро загадится, если вы не будете делать
мозаичную посадку, то есть мозаичное строительство, то есть вырубать экосистемы озера, не полностью превратить его, сделать вокруг него золотистый пляж, а мозаично. То есть вот здесь, значит, пляжик, рядышком пускай остаются эти кусты, потому что это и есть система очистки. Вот я про первому этому говорю. Когда будет уничтожена эта система очистки, сейчас она вот еле дышит на грани этих там 40-50%, да, то есть как бы, если мы совсем ее уничтожим, больше перейдем, озеро начнет загрязняться уже естественным образом, то есть как бы вся эта система рухнет. Разве вот эта проблема же меня гораздо больше волнует, понимаете, коллеги? Но на нее опять никто не обратит внимания, потому что нам надо развиваться. Тут казахи купили, тут еще кто-то купил, тут россиянам отдали. И как же они не вырубят кусты? Кусты, они безобразные. Я говорю, ну давайте сделаем. И говорили с губернаторами, и все как бы уже рассказывали, то есть сколько раз, что давайте сделаем, если это биосферная территория, соответственно, закон о том, что, значит, площадь вот, кустов чередуется с площадью пляжа. Мы же не говорим, что все пляжи уничтожить, да, то есть как бы и рассадить. Мы говорим, что должна сохраняться вот эта система. Откуда, значит, будет это разрастаться? Понимаете, да, то есть как бы вот проблема, которая связана с первым моим, значит, вот этим наименованием. И еще одна проблема, которая гораздо страшнее для Иссык-Кульской области, но которую не решает, это Каджисайское хвостохранилище. Оно просто свалится, если мы сейчас ничего делать не будем, оно просто свалится в озеро. Коллеги, ну несопоставима эта свалка с каплей этого цианида, который... Нет, ну, тоже плохо, отвратительно, ненавижу, да, то есть ничего, вы тут меня не поймаете, да. Но вы понимаете, да, то есть вот лежат страшные вещи, мы будем говорить, ага, понятно, да, то есть ответ. Соответственно, здесь тоже надо посмотреть. Я не знаю, какая технология, я не занимался. Я сейчас вообще как бы стараюсь горной промышленностью аккуратно очень заниматься, потому что вот много проблем более именно социально-политического характера. Бедная страна, люди хотят жить. Они хотят получить деньги и, значит, спокойно обеспечить себе, ну, как бы комфортное питание, там, то-то, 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 то-то. А безопасное, но не безопасное, тут уже это другой вопрос. Не столько люди хотят, сколько за ними стоят. А это тем более, да. Компании. Конечно. Знаете, еще один вопрос меня волнует. Вот можно я скажу сразу? Я недавно была в районе Иссык-Куля, там керексиза вообще обнаглел. На южном берегу, ребят, вообще озера не видно. Там просто огромный забор, и все вырубается. Вот все, абсолютно. Он сюда развернул стройку, которая бесконечна. Практически весь берег он уже застроил. И все молчат, надо вообще поднимать вопрос. Просто ужас. Я сделала фотографии. Там забором огорожено, там бульдозера, все завернуто. Понятно. Я понимаю, там какая-то территория, но вообще... Коллеги, ну, то есть понятно, что вопросы социально-экологические, но это совсем не о том. Значит, вот этот кусочек мы пока на YouTube мы не вывешиваем, ладно? То есть вы потом его... Я не тебе говорю, я говорю, что ты со следующего, можно я расскажу про то, что как бы безопасность, да, почему? Потому что смотрите, чего я опасаюсь? Я опасаюсь втягивания в политический скандал. Понимаете, потому что сейчас экологов используют, и мы все это знаем, именно как политическую карту, не разбираясь в ситуации. Мы хотим, да, то есть наша позиция, наша организация, не потому что я против там кого-то, но просто политическое, оно там другой закон, он не природный. Я хочу, чтобы мы научились людей обращать внимание, значит, на природные вот эти основы жизни, да, то есть я, собственно говоря, про это мое выступление. Значит, смотрите, вот посмотрели, значит, угрозу естественных экосистем. Экосистемы исчезли, значит, нарушается климат, растут чрезвычайные ситуации. Значит, одно из базовых действий, которые мы должны вот принести с этих семинаров, о том, что, ребята, сохраняйте экосистемы около своих селений. Они вас защищают. Леса защищают наши дома, наши экосистемы защищают всю, значит, вот и воду, и воздух, и все, что есть. Соответственно, это очень важный принцип. Я хочу, чтобы вы его, ну, как бы восприняли и вместе со мной тоже двигались в эту ситуацию. Смотрите, точно так же посадки и вот, значит, системы действий, связанные с озеленением, значит, уменьшают количество чрезвычайных ситуаций. Ну, понятно, что от землетрясений никто не застрахован, да, это другое, там, это надо молиться, наверное. Вот, тут другие способы воздействия. А вот, например, отсели этих паводков и оползней, да, то есть как бы и таких вот чрезвычайных ситуаций, связанных с движением почвы и руслом рек, мы можем справляться чем? Тем, что мы восстанавливаем пойменные леса и экосистемы и засаживаем склоны. Вот на юге как раз-таки это гораздо большая проблема, что они выпасили, как перевыпас, да, был скота, то есть как бы
Еще не сохранились. Сбито почвенный этот, и, соответственно, это все подвержено эрозии. А где эрозия, там чрезвычайные ситуации. Понимаете, да? То есть вот я бы на этом сосредоточил внимание, в том числе сельчан. То есть, как бы, что неверное ведение пастбищного хозяйства, да, то есть, с одной стороны пастбищного, с другой стороны вот, посадок, то есть, приводит к тому, что идет деградация на склонах, склоны смываются, вода, то есть, и как бы голые скалы остаются. Вот что меня тоже волнует, как экологов, в контексте этой безопасности. Мы говорим, что, значит, надо нормировать это пространство, да, то есть, как бы, и рассказать людям о нормальных вот этих вот процессах. Вот, значит, ну, здесь пока достаточно. Следующее – это химическая безопасность, оборот химических веществ. То есть это химическое загрязнение среды. Я сейчас покажу это на слайдах. Значит, здесь проблема выбросов, вот, но и проблема еще использования химических веществ в быту. Вот мы хотим на этом тоже заострить ваше внимание, на том, что не только, значит, опасны какие-то там сложные выбросы в атмосферу или там в воду и так далее, да, а еще опасно то, как вот чем мы пользуемся. И вот как раз Кадамжай Хадаркан, то есть как бы там проблема вот эта вот загрязненности почвы сурьмой и ртутью, она реально существует. Надо, соответственно, вот где обезопасивать людей надо, то есть проверять наличие там в воде, в окружающей среде и в тех продуктах, которые они выращивают на этих же склонах, понимаете, да, то есть как бы что тяжелые металлы, они с удовольствием попадают в, значит, наши, ну, вот растения, да, то есть, а потом, соответственно, включается в биологический цикл. Вот здесь бы я бы как раз поработал, но это нельзя, опять же, голословно сказать, что да, у нас тут все там заражено. Какие-то участки зараженные, какие-то нет, значит, надо, соответственно, проводить вот эти системы безопасности. Такая же история с токсическими водохранилищами и радиацией. Вот, значит, и еще про две вещи, Анечка уже начала вам говорить, и много будут говорить, это про, значит, доступ к чистой питьевой воде и, значит, пищи, а также вот проблему, которую вообще никто не поднимает, и я хочу ее здесь с вами поднять, это проблема очагов инфекций, которые у нас существуют. Вот мы с Ниной Сергеевной, я думаю, я начну, да, Нина Сергеевна, как-то скажете про это, потому что мы, как говорили, на одну Россию, да, мы с вами говорим 3000, а у нас 1200 на страну, правильно? Я правильно помню вашу цитату? Да. То есть у нас зона, получается, вообще из старости, то есть как бы здесь, в Центральной Азии, всегда чума же и все вот эти биологические, значит, вот, ну как их так и называют, очаги, да, то есть как бы они тут испокон веку и жили. Непонятно. И когда был Советский Союз, этим как-то занимались. Ну, наши на это не обращают внимания. Просто, понимаете, вот лучше по поводу этого ходили, понимаете, да, это опаснее, чем это несчастное бэкушное предприятие. Ну, вот, не, ну, согласитесь, что просто думают, что деньги сорвут, понимаете? А вот я говорю, вот, ребята, ну, несопоставимо, ты же вот это же ужасно. Меня же поражают люди, извините, которые ходят, которые, вот я сейчас покажу, которые лезут на свалку и радиоактивный отход для того, чтобы вытащить там этот металл. Но это же вот медиок балсом в чистом виде. То есть они, как бы, он себя бьет, да, получается, то есть металл-то вытащил, вроде бы говорит, что я кушать куплю. Но ты послезавтра, и ты, и твои дети, эти, ну, вообще просто да. И самое главное, что они же еще разносчики всяких инфекций потом, потому что там же, где у нас радиоактивный отвал, у нас туда же химию положат, у нас туда же захоронение сделают сибирской язвы. Они покопали, вытащили, значит, вся эта радость в нашу популяцию заброшена. Вот проблема, которая меня волнует. Понимаете, да, не потому что те, как бы это, ну просто не по спектру опасности, у меня аларм говорит здесь. Или наша вода. Построил туалетик рядом с источником, все спокойненько потекло. Кто на это не обращает внимание? Ну тогда мы хотим, чтобы вы начали обращать внимание. И соседи сказали, алло, закапывай, милый. Да, Нина Сергеевна? То есть, как бы, или там вообще, как бы, по-другому. Зачем сюда поставил, да, то есть вот это, мы из этого источника пьем, да, или, ну, хоть и не пьем, хоть и там какие-то другие бытовые нужды, все равно ты, получается, нас вводишь в ситуацию небезопасности, понимаете, да? А на это не обращают внимания, борются с правительством, борются с своими этими, как их зовут, золоторудными там этими компаниями, потому что им чехуб легко делать, да, им глаз-то выдерешь, ну, как бы они концентрируют, а вот соседу приди, он тебе тоже кипенем в ответ, да, скажет, хочу, где хочу, там и вот все это делаю. Понимаете, да, то есть вот я хочу, чтобы мы этот концепт с вами делали, но не то, чтобы к митингам, не призываю. Ну, надо будет, наверное, пойдем вместе. Но пока лучше, чтобы сказать, алло, ну,
плохо это для тебя будет, это давайте вот вместе сохраним что-то. Понимаете, да, вот концептуальная часть, которая есть. Значит, ну вот, про экосистемы, просто картинку красивую посмотрите, значит, что, я просто про это уже много раз говорил, да, то есть, что экосистемы создают среду для жизни. Видите, да, вот эти вот летящие, значит, мы так визуально изобразили, да, то есть вот эти летящие системы, это как бы та самая среда. Вода, воздух, значит, почвообразование, сохранение биоразнообразия. То есть, но смотрите, что здесь в этой картинке важно увидеть. Это то, что экосистемы бывают разные. Вот эти вот, как их Эмиль Джапарович, дорогой, называют ублюдочные, извините, да, то есть как бы они вырублены и они распространяют не жизнь. То есть, как бы, если это вот вырубленная экосистема, вокруг нее не жизнь распространяется, понимаете, да, то есть она зоны вот деградации. И вот в этом смысле вы правы, конечно, что взрывают и дороги, это, скорее всего, зона деградации. Просто вопрос в том, что там были там экосистемы, которые уничтожили, да, то есть или не было, и тогда это вот это вопрос для нас как бы серьезный. Здесь можно, ну, как бы и нам тогда дать эту информацию, и, может быть, мы будем что-то уже делать, Данечка, ну, на каком-то другом уровне. Понятно, да? То есть только надо это увидеть. Не то, что там одно дерево срубили. Нет, ну, как сказать, я переживаю за одно дерево, да? Но массив, он эффективнее, то есть как бы деревьев, чем даже одно и там несколько. Понятно, да? То есть посмотреть, какое количество и какие там системы за этим стояли, но это и визуально можно увидеть. То есть если это массивы там травы и деревья, скорее всего, нарушили. Значит, вот здесь можно поднимать, что, скорее всего, через поколение здесь будет дикая проблема у населения. Даже в этом поколении полезут всякие проблемы. Понимаете, да? Потому что среда изменится. То есть конкретно один маленький участок этого механизма поддержания среды, другой маленький участок механизма поддержания среды, третий маленький участок. Если их все поуничтожать, механизма, извините, не будет. Понимаете, надеяться на как они там называются, амазонские леса нам не приходится. Сильно далеко мы, коллеги, с вами от Амазонки. Вот понимаете, в чем этот? То есть нам надо на свою систему смотреть, да? Значит, мы сказали, вот она, разрушенная экосистема. Экосистема, которая восстанавливается, дай бог, пусть она восстанавливается, но она не работает. Видите, у нее замкнута она сама на себя. Соответственно, посадка пока только лет через там 40-50, а то и 100 станет вот этим функциональной единицей. Поэтому мы призываем к тому, чтобы обращать внимание на эти естественные экосистемы, которые уже есть, они сложились без нас. Да, то есть досаживать рядом, чтобы можно досаживать, тогда отсюда и будет это вот переход, и они там как бы будут распространяться. Или хотя бы сохранить на том уровне, который сейчас есть. Вот у нас есть там столько процентов лесов, значит следить за тем, чтобы они сохранялись. Тогда для Кыргызстана есть будущее. Переберем эту систему, скорее всего, потеряем следующий цикл и устойчивости и так далее. Понимаете, да, почему на это обращаю внимание? Вот, значит, одна система угрозы безопасности. При этом, значит, ну, посмотрите, как у нас красиво, значит, вот оранжевым это очаги изъязвления, потрясает вот это изъязвление на Иссык-Куле, видите, да? То есть вот оранжевый это антропогенный стресс, это карта Эмиль Джапарович с Илюшкой делали, значит, по экосистемам, да, видите, Фергана, дорогая, да, то есть как бы здесь, как бы что здесь, и вот это, ну и понятно, что Чуйскую долину мы практически съели, никакой там экосистем там, ну в смысле, кроме антропогенных и стрессовых нет. Стрессовая экосистема, антропогенная экосистема не работает на общий механизм, это надо запомнить. Жизненную среду не создает, значит, работает только на свое, ну там, предназначение и так далее. Хорошо, что они есть, слава богу, что парки там есть, какие-то ландшафты есть, но мы говорим о все-таки дикой жизни. Понятно здесь, да? Соответственно, одна из моментов, на нее обратить внимание. Ну вот здесь красиво, можно будет посмотреть, там ближе еловники и всякие и так далее, да? Значит, вот, коллеги, на что хочу обратить внимание. Обращать внимание на горные реки и пойменные леса. Это отдельное, вот, как у Эмиль Джапаровича написано, дух Тугаев всегда жил с киргизами, да? То есть, вот, по жизнь распространяется по рекам, да? И мы с вами это прекрасно знаем. Мы сами селились когда-то, пока этих городов, то есть все-таки все города и в истории цивилизаций. Даже так говорят, морские цивилизации и речные цивилизации. Это историки прекрасно знают. Значит, если есть водичка, есть реченька, значит, мы там как бы садимся. Как мы с этим обращаемся? Как попало? Понимаете, да? То есть это мы распространяем. Что делаем? Значит, мы говорим о том, что, коллеги, обращайте внимание на наличие участков хотя бы лесов вот в пойме реки. Потому что, смотрите, если река в вашем районе, там, вот даже в том, ну, там, системе, да, если река потеряет свою обезлесень, да, то есть как бы обезлесится, да, то есть как бы потеряет зеленые насаждения растения рядом, то
она будет работать совершенно как обратная, она будет как труба, которая всасывает и осушает регион. Понимаете, это физика так устроена. То есть, с одной стороны, вода вроде бы есть, но она, видите, здесь как бы четко показано, что она будет осушать. Это очень интересный как бы принцип. Могу доказывать на формулах и так далее, да, это связано с транспирацией. Смотрите, если у реки есть лес, она будет более пологая. Смотрите, зона, вот здесь я хочу это коричневое, посмотрите, пожалуйста, это разница в зонах увлажнения. Да, здесь она быстрая, протекает, ничего сюда воду не дает, просто как бы несет как по трубе, понимаете, да, она сама и превращается в трубу. И вот смотрите, какая зона увлажнения. Есть лес, посмотрите, какая зона увлажнения, там корешки эти, и они распространяют воду на весь вот этот вот, на этот весь регион. Понимаете, да? Почему? Потому, очень просто, вы это сами можете учителям и школьникам объяснить. Потому что площадь испарения этих листочков, она больше, чем площадь испарения, значит, вот этой вот водной поверхности. Понимаете, да? То есть, и, соответственно, отсюда, раз здесь много испаряется, значит, многое обратно притекает, да? То есть, соответственно, там образуется такой конус в атмосфере, и туда, как бы, получается, влага дополнительно затягивается. То есть, из-за того, что она, вот из-за того, что здесь есть вот эта вот система водяного насоса. Могу рассказать отдельно про это, но как бы теоретически вы представляете, да, много испаряется, много, соответственно, обратно возвращается. Понятно, да, соответственно, здесь сохраняется зона увлажнения. Уничтожили, ничего не испаряется, значит, будет вытягивать воду отовсюду, идет опустынивание. Видите, да? И мы четко показали, что, смотрите, здесь, да, здесь какая-то живность будет жить, но это кто? Крапива, чертополох, щавель, то есть показатели антропогенного стресса. То есть, как бы, что там, которые могут и жить вот в этой багарной системе. А мы хотим, чтобы все-таки была и травка, и зверушки, и так далее. И вот эта система. Здесь система разорвана, здесь система собрана, удерживается. Понятно, да, почему на это надо обращать внимание? Мы говорим, давайте сохранять хотя бы этим же селам, которые в прибрежных зонах. Не выпасайте безбожно на берегах рек. Сохраняйте вот эти кустовые, там, ну, какие заросли тугайных лесов. И если где их можете приумножать, там приумножайте. Вот, собственно говоря, и это безопасность этого конкретного района. Осушите. Вот это будет такая же ситуация. Вот у меня один пример с болотами, что в Подмосковье экологи говорили, не осушайте болото, не осушайте болото, не осушайте болото. Все над ними посмеялись, сказали, не надо. Чем закончилось? Тем, что торфяники горели, да, то есть как бы, и теперь они заливают туда обратно воду. Да, то есть, а у меня есть эта переписка СОЭСовская, когда они говорили, ну, еще вот в те годы, что оставьте в покое, то есть, как бы эти подмосковные болота, понимаете, да? То есть, здесь такая же история. Если экологи говорят, скорее всего, так и будет, но только не быстро. Теперь, что еще хочу сказать, что ситуация усилится тем, что у нас, значит, климатические изменения, климатическими трендами, что будет потепление. Не буду про это много обращать внимание, просто покажу, что, вот, смотрите, коллеги, вот эту табличку, у вас будет этот материал, по областям. Значит, смотрите, что у нас сначала реки будут более полноводными, где-то до 30-го года, как вот это говорили, но здесь написано до 50-го года, сейчас по новому сообщению до 30-го года, значит, реки наполняются водой более полноводные, потом все это обмельчивает, спускается. Значит, соответственно, мы что говорим, что это может противостоять? Опять же, значит, высадка лесов в высокогорных зонах и сохранение тех экосистем, которые есть, для того, чтобы это было, значит, вода сохранилась, потому что мы с вами действительно, как вот метафорически говорят, водонапорные башни Центральной Азии. Вот, посмотрите, что у нас, значит, урожайность, значит, культур, соответственно, сначала будет повышаться, потому что воды на какой-то момент будет больше. А из-за чего будет больше? Ледники тают, вы правы совершенно, да, то есть они тают, много воды сбросили, потом, значит, как бы воды практически не будет. Значит, соответственно, мы должны как бы изменить вот этот механизм жары. А мы прекрасно знаем, что в лесу тенисто и прохладно. Коллеги, значит, соответственно, мы говорим, сохраняем и умножаем количество экосистем, которые бы нам это все удерживали. Понятно, да, здесь это уравнение? Здесь точно так же, ну, посмотрите, я не хочу как бы подробно разбирать, именно в силу времени. Но табличка очень интересная, вы можете по своим областям посмотреть. Мы взяли второе национальное сообщение. И, значит, в соответствии с ним, то есть построили тренды, которые они нам прогнозируют в связи с изменением климата. Вот, и вы можете прямо по вот областям увидеть, где что будет в ваших областях. И, соответственно, про это можно как бы тоже людям говорить и как бы какие-то меры, значит, предпринимать. Вот, что мы говорим, что если мы не будем заниматься, значит, вот восстановлением климата, да, то есть как бы, то вот, пожалуйста, смотрите, что у нас происходит. У нас растет количество селей
и, значит, климатических, в смысле тех чрезвычайных ситуаций, которые связаны с климатами. Вот эта четкая динамика вам видна, значит, соответственно, здесь, значит, этой областью безопасности надо заниматься, надо восстанавливать, значит, системы удержки склонов, потому что чаще всего лавины, сели и паводки, как бы оползни связаны именно с тем, что нарушается естественный сток, то есть с водным режимом. А мы только что, я вам рассказал, что водный режим непосредственно связан с экосистемами. Понятно, да? То есть мы обращаем на это внимание. Вот, пожалуйста, значит, это где прогнозируется, опять же, по второму, значит, национальному сообщению, везде прогнозируется рост, значит, вот разных заболеваний, не заболеваний, а чрезвычайных ситуаций. Единственное, почему-то мы говорим, что в Чуйской области, в Чуйской, вот тут вот между Нарыдом и Сыкулем, значит, да, то есть как бы сели, почему-то меньше станет, суши, наверное, станет, потому что, да, но зато посмотрите по всем остальным, значит, идет рост регионам. Понятно, да? То есть вот это просто такие визуальные как бы картинки, которые вы будете делать. Ну вот, пожалуйста, что мы говорим? Что проблема стойких органических загрязнителей, тяжелые металлы, хлор, асбест. Значит, Анечка, раздай вот это, наверное, да, чтобы... Про асбест вы почитаете отдельно. Мы еще много материалов дадим, но это просто, чтобы у вас была как бы информация, что теми, чем мы закрываем крыши, да, что он токсичный. Значит, мы говорим, что давайте использовать другие, значит, другие материалы. Но также вот мы говорим, что проблема загрязнения тяжелыми металлами, хлором, значит, стойкими органическими загрязнителями. Смотрите, где она? Значит, стойкие органические загрязнители, сельское хозяйство. Да, то есть как бы это тут же мы, значит, должны здесь обращать на это внимание. Значит, вода точно так же как бы загрязняется, опять же, исходя из этого сельского хозяйства. И тяжелые металлы туда же двигаются. Хлорируем воду. Пожалуйста, хлор. У нас появляется, значит, мы предлагаем другие методы движения и так далее. То есть, ну вот асбест я сказал, что в, значит, естественной такой, как сказать, нашей жизни используется именно как кровный материал, а мы говорим о том, что надо как бы заниматься альтернативами, да? Вот, значит, следующее, смотрите, что зачем надо следить. Если у вас открывается какое-то производство, обратите внимание вообще на цикл жизни этого химического вещества. То есть на то, что, значит, он должен от производства, значит, импорт, хранение, куда его делают, транспортировка, использование и, собственно говоря, переработка. Значит, вот когда вы говорите, что у нас тут используются такие-то вещества, надо обращать внимание на весь цикл, и тогда безопасность строится каждого элемента. Понятно, да? То есть, если мы говорим о химическом веществе, то здесь очень принципиально важен отслеживать цикл химического вещества. Коллеги, ну вот эта страшная карта, значит, сделали, значит, это проновцы, делали, значит, исследования по хвостохранилищам у нас, да, то есть, как бы, Ира, а где она висит? Она у вас висит где-то? Вот, скажи вот это. Юрен Киджи не работает. Его передали, к сожалению, МЧС. Потому что я его, слава богу, когда-то закопировал, понимаешь, да, то есть оттуда беру. Вот uranium.kg, но я ссылку дал, вот она, Thailand KG, Uranium KG, я сейчас ссылки будут. И что теперь будет? Да, мы пытаемся, с Евразесом и Россия вроде бы туда начали. Вот, может быть, чтобы вот это дело тоже восстановить, что-то взять. Ну, работа была колоссальная, она потрясающая, да, была. И когда мы, извините, в Совете Безопасности рассказывали, помните, по-моему, вы тогда тоже были, когда они сказали, а где вы взяли эту информацию, откуда у вас экологов? Это наш Совет Безопасности. Мы говорим, алло, провели ее, а мы как эксперты к ней доступаем. Поэтому обратите внимание, здесь... Да, давай, пожалуйста. Вот она, Thailand KG, вот я написал, видишь его? Я не проверял последний раз, вот Uranium KG точно не работает, да? Да, вот это вот. Коллеги, вот, значит, здесь вот www Thailand KG, вот я на него и ссылаюсь. Я это, как сказать, стараюсь быть честным, но где я успеваю? Нет, уже потому что иногда не держишь, откуда ты это знаешь. Вот, Анар, тоже же, наверное, да? Что знаю это, потому что я знаю, а не знаю, где взяла, правда же? Вот я так и бегу. Ну, вот про это знаю, потому что ураном занимались они конкретно, коллеги. Ну, здесь все очень понятно. Кошмар, вот этот вот количество хвостохранилищ в стране. Даже не хочу комментировать. Подробнее можно это? Хочешь? Потому что из регионов, конечно. Нет, но здесь, в смысле, можно. Конечно, я просто, что у всех это, значит, вот это самое.
Вот то, что вот сразу скажу, что самое, да, если оно сползет в озеро, льду всему, что будет. То есть, как бы, там буквально, по-моему, 300 или 400 метров до озера, и там очень специфическая... ты хочешь что сказать? Два слова. Да, пожалуйста, все. Меры какие? Да, Меры вот надо... еще по поводу сложности, вот смотрите, вот Актюз, да, там несколько карт, которые нависают, да, там, ну, она, как это, силе опасная и так далее, как-то много лет назад, в 60-х, да, по-моему, оно сползло и загрязнило реку, там была вот эта история. То есть по Актюзу, ну, Майлису, еще очень, конечно, да. Но по Майлису, слава богу, вроде нашли какие-то деньги, чтобы этим как-то заняться. То есть, вот смотрите, вот у нас тяжелая история, да, потому что трансграничная. Но я считаю, что вот это вот самое страшное, потому что мы можем... Самое интересное, или, ну, нехорошее, что ли, что это всегда, вот здесь, когда, здесь, смотрите, здесь, вот здесь и хвостохранилища, и отвалы, и шахты, и еще радиация. То есть, как бы у нас, посмотрите, как, насколько у нас страна поражена, изъязвлена вот этими зонами. Вот куда надо направлять внимание нашего, значит, в том числе правительства. Хотя, к сожалению, мы понимаем, что это нам досталось от Советского Союза. То есть это не наследие Киргизстана. То есть, в смысле, не то, что новое мы произвели. Мы ничего такого не могли делать. Наследие Советского Союза. Поэтому мы здесь и говорим о... Например, каждая шестая пуля в Советском Союзе была вылита из свинца, который добывался в Актюзе. На заводе Ну, выплавлялся. ну вот так было, да. То есть мы здесь это... Но нам-то с этим жить... Да, соответственно, здесь вот эта вот история, с которой надо работать. Какие меры? То есть мы со своей стороны говорим о том, что важны меры, конечно, безопасности жителей. То есть хотя бы, вот мы делали, да, помните, кто вот с коллегами, то есть огораживание, да, то есть и хотя бы, как это, значки о том, что не ходите. Не пасите, не ходите, не ешьте, да, то есть как бы с этим. Но это... полумеры, потому что на самом деле проблема, что у нас создавать адекватные дамбы и как бы системы... Да, пожалуйста, пожалуйста, нужно, да. Наш портал, у нас региональный портал Трансцентральной Азии, сейчас создали новый. Напиши. У нас есть такая электронная дискуссия на портале, то есть это форум. И вот как раз проводили форум по урановым хвостохранилищам Центральной Азии. И мы решили просто закинуть такой вопрос к экспертам и коллегам из других стран Центральной Азии. А как у вас местное население использует вот эти хвостохранилища? Сэпову. Значит, и мы составили целый список, как Sustainable development. мальчишки играют в футбол, выращивают огороды, запасают скот. Ну, сейчас спросим. Место свиданий ночных для влюбленных парочек, там оно какое-то уединенное место. Дельтапланеристы там устраивают соревнования, потому что там тоже удобная эта площадка, но как бы... Он не поворачивает этот, молодец. Именно этим интересно. Вот. И там у нас, по-моему, штук 15 или 17 этих пунктов перечень. Как используют местные жители то место, куда Ну вообще вот, смотри. близко ногой ступать нельзя. И это характерно для всех стран Центральной Азии. В Таджикистане, то же самое, в Узбекистане. Ирина, правильно я написала или нет? Да. Карес. Ой, только kares.net. Ой, точка. Да, почему-то. А можно Крысы, да, нет. вопрос, вот в Бишкеке, где эта зона, Ну вот получается Карабарта и там этот зоны там что? В сторону аэропорта. аэропорта. Про это просто. Это еще очень древний. Вот Бишкек там. Да, вот здесь вот. А что за значок? Радиоактивный? Радиоактивная, да. Если есть какое-то захоронение, я точно не знаю. Нет, давай, все, вот смотри, карта с описанием, давай на сайте посмотрим, просто делать. Я не хотел, ну, то есть специально не вытаскивал сейчас эту данную, в голове нет, потому что я просто хотел обозначить, что проблема есть, и она вот у нас уже отслежена. Вот. Коллеги, я хочу, чтобы вы увидели вот этот вот, смотрите, здесь проблема, вот как это вот прогнозируемое тоже, вот этот Теллинг KG, они построили еще прогноз по поводу того, как двигаются, значит, вот эти хвостохранилища, если они разорвутся. И вот посмотрите, что они говорят. Это вот вы спрашивали, где вот опасная зона, видите, да? То есть вот они самые опасные зоны, как раз это вот на ваш вопрос ответ, да? То есть как бы вот оно. Если оно сдвинется, то прорыв будет как бы высокуль. Ну вот страшно, да? То есть как бы. А вот эти, смотрите, прорывы,
да, то есть как бы в том числе, кстати, Кумторовский, видите, из-за реки. То есть как бы это по водным бассейнам, то есть как бы куда распространяется. Ну, конечно, сразу же видна зона самая страшная вот здесь, да? То есть вот наиболее, то есть я опять же вот здесь и вот здесь зоны, которые как раз, значит, что это вся, значит, токсическая масса потечет по рекам. И вот это, наверное, самое опасное и страшное. Понятно, да? То есть, как бы, что вот просто мы показываем, где зоны именно экологического риска, которые для страны есть, и на них надо... Ну и вот то, что я вам говорил. Вот это люди, вот что с ними делать? Вот он, а вот с твоего как раз-таки сайта, да? То есть, как бы, вот с сайта как раз, то есть, вот это из коллекции Корнета, вот они делали эти исследования. Вот. И вот посмотрите, пожалуйста, то есть как раз-таки, что люди делают. То есть они просто идут туда и занимаются вот бизнесом, ну, своим. Понятно, что они на хлеб добывают, но это кошмар. Не надо, да, это и себе раз, а два, еще, смотрите, детям. А самое главное, что они вытаскивают, я говорю, из-за того, что там же захоронения всяких других, вот биологических, в том числе загрязнения, они как бы все это вытаскивают на свет Божий. То есть, с одной стороны, и жалко их, и хочется плакать, с другой стороны, хочется по башке надавать, потому что, ребят, что вы делаете? Понимаете, да? То есть этот металл, он радиоактивный, не надо его везти. Меня поразила история с Нарыни, когда вытаскивают этот металл, едут у китайцев счетчик, значит, говорит, что не надо, значит, они, помните, красят его, значит, этим, ну, какой-то там краской специальной, этой люминесцентной, да, чтобы было видно, ну, и отправляют назад. И потом эти приезжают, значит, там, около Нарына, правильно, да, то есть, как бы, в села, и дети отмывают эту краску ацетоном снова, и опять отправляют назад. Ну, а ну, это же изощренный ум. Вот я... Ну, нет, а у наших, у киргизов какой, понимаете, вот посадить потом ребенка, ацетон, нашли ацетоном, ну или там растворителем, да, отмывают эту краску, опять загружают и опять отправляют. Ну и страшно, и хочется, конечно, оно уже радиоактивное, а вдруг пролетит? Нет, ну а у нас ситуация с машинами, да, вот после Японии, когда к нам же, получается, несколько машин же попали на территорию, да, в радиоактивный, и отмывали точно так же, но теперь не знают, куда их деть. Они, по-моему, на стоянке железнодорожных вот этих вот линий стоят. И то есть потому, что расходы никто не хочет да, брать никто на не себя, хочет на себя брать расход, и получается вообще непонятно, куда они теперь вот будут, да? Ну здесь еще информированность наших жителей. Да. Они не покопался, земле уже прошло. Мы уже адаптированы настолько, что нас это не берет. А вот кто приезжает, там те же китайцы, японцы и так далее, вот они там страх больше у них и все вы такое знаете, но с прочее. другой стороны у нас еще вот эта безысходность, да, потому что как бы детей кормить надо. Почему я так говорю, вот в Каракуле рынок построили новый, да, среди населения идет, вот среди вот торговцев идет такое, что вот в эти контейнера, из которых построен рынок, да, радиоактивные контейнера, да, и вот они говорят, мы туда не хотим переезжать, потому что мы продаем продукты питания, да, и, ну, и в радиоактивных контейнерах не хотим сидеть. Но факт то, что власти ничего не предпринимают, чтобы доказать обратно, что это не радиоактивно. И, скорее всего, это действительно вот такие контейнеры. Хотя это достаточно просто, и санэпидемстанция легко делает эти замеры, ну, в смысле, там, сколько, 300 сом? Ну, по крайней мере, мы говорим, что вот это то, что можно делать. То есть людям говорить о том, что... Конечно, это не так дорого, то есть, получается, это не... Ну, это информировать надо им сказать. Коллеги, на воде останавливаться сильно не буду, у вас много есть, но как бы проблема есть. Единственное, вот фотографии из нашего исследования сделал, да, то есть как бы вот что... Ну, я знаю, то есть как бы ничего такого... Вот, то есть как бы, значит, вот, ну и наши, это тоже туалеты, тоже прекрасные. Вот, значит, ну не важно, то есть мы делали вместе это исследование, что ж это, и все делали. Значит, смотрите, вот здесь единственное, что, смотрите, что сценарии плохие. Вот это, соответственно, надо на это обращать внимание, да, то есть это несерьезно. Такие, похоже на правду сценарии, да, что они все, ну что расти будет это все дело. Вот такие, ну, Нискена более подробно расскажет, не буду, значит, на этом останавливаться, коллеги, но мне хочется, чтобы вы просто обратили внимание, что у нас по всем прогнозам безопасность будет ухудшаться. Экологическая. Значит, наша задача с этим что-то начать делать. Значит, по продуктам питания тоже будут у вас отдельные, да? Ну вот я про очаги тогда скажу. Вот, коллеги, ну посмотрите, вот тут даже комментировать страшно. Вот это Киргизстан. Вот зоны где.
у нас чума живет и так далее. Понимаете, да? То есть природные очаги. То есть смотрите. Природные? Это грызуны, грызуны, сурки, там, пальбовки. Ну, как они живут, но бывают какие-то моменты, когда благоприятные условия для размножения этих полевок. И вот там начинается среди них эпидемия. Охотники наши добывают этих сурков. Поверни. И непривитые, предположим, блоха перепрыгнет на этого охотника, может укусить, предположим. Ты же обещала подойти. Кидается, вот, просто, Ну, надо Альфию погнать. Коллеги, обратили внимание, да, соответственно, и у нас таких... И он приносит, смотрите, это убитого сурка или крысу, там, ну, кто там, зверушку, да, то есть приносится в, значит, эту, как называется, в селение, да, разделать тушку, порезался одна уравнение, другое, что в шаг какая-нибудь прыгнула вошка, да, то есть как бы блошка, а? Блохи, да, то есть, ну, в смысле, паразит прыгнул и перенес, соответственно, это заболевание. Причем они сами не болеют, да, то есть они являются носителями. И вот такая зона является очагом. И мы-то как раз говорим, что, смотрите, с одной стороны, два уравнения. Одно, надо людей предупреждать здесь, когда хозяйственная деятельность, то есть быть аккуратными с теми айлыкмуту и селами, которые соотносят с этими очагами, понимаете, да? То есть и, соответственно, надо просто аккуратно следить и за охотничьей деятельностью, и за деятельностью, значит, вот такой, как это, ну, вне плановых каких-то там выпасом. Да, пожалуйста, не сегодня. Специальное учреждение, да, которое занимается именно карантинами и особо опасными инфекциями. Да? Центр карантина по особо опасных инфекций. Он есть и на юге, он есть и в Караколе, он есть и основной центр размещения. Вот. И у них бывают экспедиции. Экспедиции вот в эти опасные зоны, они обламывают вот этих вот животных, изучают зараженность вот этих самих животных и переносчиков, и поэтому периодически обрабатывают норки этих грызунов, понимаете, чтобы там вот не было... Да, это искусство, ну, то есть как бы антропогенные такой меры, да, меры. Но мы еще говорим о том, что это мы с Эмильджапарычем... Здесь в Бишкеке улица... А вас Скрябина? Нет, у вас должно быть. Они к кому относятся? К какой службе? Ну, здравствуйте. Министерство здравоохранения. Карантин это был. Как же его? Центр Напиши. карантина особо опасных инфекций. Управляет Просто в интернете набрать центр... Карантинных и особо опасных. Смотрите, набирайте в интернете центр карантинных и особо опасных инфекций. У нас сразу вам выплывает адрес. служба есть везде. По-любому. Мне кажется, вот Да, Элита, это это скажите. менее страшно и опасно, чем внедрение в природу вот такими искусственными, да, загрязнениями. Но... Какая разница, от чего погиб? Почему? Нет, почему? Нет, коллеги, смотрите. Меньше, во-первых, охват территории, наверное, меньше. Да, но мы говорим о том, что вот мы с Эмильджапарычем говорили, мне Сергеевна поддерживала, что, смотрите, если сама природная среда здоровая, численность регулируется, вспышек численности их нету, они не бегут и в села не притаскиваются. А если мы нарушаем экосистему, значит, происходят вот эти вспышки численности, и тогда очаг распространяется. Природа таким образом пытается нашу численность с вами уменьшить. Понимаете? То есть в этом ее... То есть они, собственно говоря, это попытка регуляции. Да? То есть нас много, нас надо немножко... Но нам-то от этого лучше не становится. Мы же жить хотим. Коллеги, значит, смотрите, и у нас, к сожалению, вот это прогноз и реальность. Посмотрите, у нас энцефалит полез. Вот то, что я только что говорил, нас много, да, то есть как бы зоны, и сейчас очаг даже пришел вот в Алваларчу, опасно ездить, да, то есть как бы весеннее время, как раз именно потому, что энцефалит растет. Значит, вот я хочу, чтобы мы обратили внимание на еще очаговые инфекции и просто, для себя это знали и сейчас про это как бы разговаривали. Значит, вот я уже закончил практически свое, значит, выступление. Единственное, что я хочу, чтобы вы обратили внимание, к чему мы сейчас хотим призывать. То есть у нас вот эта вот как бы система построения экологической безопасности. С одной стороны, вот здесь вы задавали вопрос, да, что
нужна, конечно, создание экспертных вот этих площадок, да, то есть как бы и мы вот над этим работаем, и моя организация, и ряд других коллег, да, то есть как бы что, значит, должна повышаться, значит, экспертиза, и должны создаваться национальные программы, стратегии, в которых государство как бы декларирует о том, что оно занимается этими вопросами. Мы, значит, про это сейчас думаем и ввели в том, собственно говоря, в программу развития страны. Вот, вчера Сариев выступал как раз вот, в этом по телевизору, если обратите внимание. Значит, что до 15-го еще можно внести свои комментарии. Ну, сейчас легко на сайте, и, значит, потом еще в течение какого-то времени, значит, в программу развития страны. Обратите внимание просто по этому поводу, если есть что сказать, давайте скажем. Значит, вот на сайте Минэкономрегулирования. Тоже у меня в голове нет, но там, знаешь, Минэкономрегулирования, стратегия развития страны. Тогда, да, ну сейчас, к устойчивому развитию. Значит, вот здесь мы говорим, что на страновые программы. С другой стороны, должна быть вот республиканский уровень управления, и здесь настройка систем. Но это как бы не совсем то, что нас касается. Что нас касается? Нас касается вот, значит, местный с вами уровень, да, то есть мы переходим, то есть как бы мы переходим, что экологические решения должны передаваться на местное сообщество, что мы, собственно говоря, вас и хотим донести, чтобы вот все, что вы взяли здесь на семинаре, донести до местных сообществ, а они уже в свою очередь, видите, сменили бы вот этот вот негативное воздействие, да, то есть постарались бы на, если сейчас у меня получится, а может быть, нет, не получается, она была флешка, то есть здесь должны были все красненькие стать зелененькими, ну вы это представите сами себе. Вот в этом смысле. Понятно, да? То есть, как бы, что если мы уменьшаем воздействие на среду, соответственно, мы получаем большой и позитивный выхлоп. Наверное, все.